Если бы мы не победили, то вы бы и не жили, вы бы и не родились, и вас бы и не было. У Гитлера были планы. В случае его победы он должен был уничтожить 250 миллионов советских граждан. Мы очень любили свою страну. И дети старшего возраста сразу пошли добровольно на фронт. «22 июня 1941 года фашистская Германия напала на Советский Союз. После ряда тяжелых поражений Красной Армии удалось остановить противника, а затем разбить его в битве под Москвой. Поднимайте же на священную войну. Враг силен, вероломен, коварен. Схватка смертельна. Родина в опасности. Весной 1942 года обе стороны готовились к решающим сражениям, которые по замыслу советского и немецкого командования должны были решить исход войны. И если ставка Верховного Главнокомандования ожидала основного удара немецких войск на московском направлении, то Гитлер думал иначе. Он планировал развернуть наступление на юге СССР, одновременно продвигаясь к линии реки Волги в районе Сталинграда, а также на Кавказ. Наша следующая цель – город Микоян-Шахар, сейчас Карачаевск. С холма мы наблюдаем за ведущей туда дорогой. Она забита отступающими русскими. Орудия выводятся на позиции. Хиршфельд и Пессингер ведут огонь по отступающему противнику. Операцией под кодовым названием «Эдельвейс» предусматривалось обойти главный Кавказский хребет с запада и востока, преодолеть центральную его часть и выйти на Черноморское побережье. Конечной целью операции являлось овладение кавказскими нефтеносными районами и лишение Черноморского флота его военных баз. Если я не получу нефть Майкопа и Грозного, я буду вынужден закончить войну, заявил Гитлер. В 1941 году я учился в 8 классе Лыхнинской средней школы. Перед последним экзаменом, когда мы пришли в школу, наш военрук Тарасов, бывший летчик гражданской войны, Тарасов собрал всех учителей, учеников и говорит: нарушив договор о ненападении между Германией и Советским Союзом, германские войска перешли границу Советского Союза и идет война. Самолеты бомбят, люди погибают, дома горят, люди не знают, что делать. Оборона перевалов главного Кавказского хребта была возложена на 46-ю армию Закавказского фронта под командованием генерала Василия Сергацкого. Абхазский участок фронта прикрывал 3-й стрелковый корпус 46-й армии под командованием генерала-полковника Константина Леселидзе. Армия получила задачу не допустить выхода противника к Черному морю. Задача эта была серьезной, а сил для ее решения было явно недостаточно. И вот 1942 год
экзамены закончили, на второй же день я получаю повестку явиться с вещами в военный комиссариат в Удаудах. Я пришел туда, сопровождали меня там мать, сестры и так далее. Пришел, 8 человек было нас. В это время Тбилисское пехотное училище из Тбилиси, когда Северный Кавказ заняли немцы, вот это пехотное училище, там первый набор завершили они, второй набор перевезли их в Гагры. В Гагры нас повезли, и в пехотное училище записались нас. Был начальником училища полковник Шалимов, москвич. Он собрал нас, 4 батальона, собрал нас и говорит, мы должны днем и ночью работать, готовиться к военным действиям. Немцы идут, уже Северный Кавказ почти занят, идут сюда на Закавказье. Над нами 3000-я Белолакая. Еще ее называют Маттерхорн Кавказа. Появляется все больше 3- и 4-тысячников. Домбай-Ульген, Карачай-Надль, Суфруджу и ледовые поля вдали. На перевалах главного Кавказского хребта действовал 49-й горнострелковый корпус генерала Конрада и входившие в него 1-я и 4-я горнострелковые дивизии. В первых числах августа началось продвижение немецких подразделений к перевалам. Еще до начала Великой Отечественной войны многие немецкие альпинисты под видом туристов побывали на Кавказе, в том числе и в Абхазии. На самом деле они занимались разведкой местности и составлением подробных топографических карт. Так, командир 1-й горнострелковой дивизии Эдельвейс генерал Ланц несколько лет путешествовал по Кавказу, подробно изучил его, заводя себе друзей среди местного населения. Некоторых из них он впоследствии использовал в качестве проводников во время битвы за Кавказ. Он изучал русский и некоторые кавказские языки. Ланц и Зальмингер обходят строй. Генерал объявляет весть, радостную для сердец покорителей гор. «Егеря!» — восклицает он. «Нас перебрасывают на Кавказ. Но до Кавказа нам предстоит пройти долгий и трудный путь». Немецкая 1-я горнострелковая дивизия Эдельвейс была укомплектована альпинистами, которые отличались выносливостью и отличной подготовкой, были обеспечены специальным высокогорным снаряжением. Дивизия имела богатый боевой опыт, приобретенный в Польше, Франции, Бельгии, Нидерландах, Люксембурге и Югославии. Офицерский состав был обеспечен точными картами местности всего театра военных действий. Майор Зальмингер, какой егерь его не знал? Генерал Ланц, командир 1-й горнострелковой дивизии, награждает отличившихся в боях солдат. Это были минуты гордости и воодушевления на новые подвиги. В августе 42-го части горнострелковой дивизии Эдельвейс начали активные боевые действия на перевалах Клухор и Марух. Нагло и самоуверенно, с переменным успехом, немцы продвигались через ущелья и теснины. Провиант для высокогорных баз упаковывается в одеяло. Мулы отнесут его наверх. Неутомимые четвероногие тащат на себе, туда, где уже нет лесов, еще и дрова для опорных пунктов, разбросанных на порядочном расстоянии друг от друга. Туда спешно были брошены 1-й и 3-й батальоны 815-го полка, учебно-стрелковый батальон 394-й стрелковой дивизии, сводный отряд Сухумского военно-пехотного училища и маневренной группы Сухумского погранотряда,
а также взвод саперов 808-го стрелкового полка. Противник превосходил наши войска по численности и по вооружению. Однако уроженцы Абхазии героически защищали родные края. В боях на Клухорском направлении отличились лейтенант Шамиль Дбар, секретарь парторганизации Петр Чанба, инструктор Николай Аргун. Посмертно медалью за отвагу был награжден уроженец села Члоу, командир взвода Андрей Ахуба. Мобилизационную работу с местным населением в верховьях реки Кадор вел сотрудник абхазского обкома Платон Чкадуа. Весной 2012 года инициативной группой молодежи была подготовлена акция, посвященная 70-летию битвы за Кавказ. Ее целью было посещение мест боевой славы на Санчарском перевале и пятидневный историко-краеведческий поход из села Псху в Сухум. Сначала состоялась встреча историков со студентами АУГУ. Важно было осознать и прочувствовать, что же происходило в горах Абхазии в 1942-1943 годах и каковы были последствия для общего хода Великой Отечественной войны. 14 августа, вот наша война, грузино-абхазская война началась 14 августа, а в то время тоже не позже, не раньше, именно 14 августа немцы из Эдельвейса подходят, занимают Клухорский перевал и начинают спускаться. 14 августа 1942 года. Многие в Абхазии, особенно абхазцы, а сами добровольно записывались, шли на фронт. В рядах Сухумского и Гудоутского истребительных батальонов, состоявших из местных жителей, доблестно сражались Роман Губас, Муса Авицба, Емельян и Мартин Казаренко, Хизир Псху, Хангрук Хагуш и другие. Большую роль в обороне перевалов сыграло и гражданское население Абхазии. Люди работали на военных предприятиях, обеспечивали войска продовольствием, оказывали содействие в доставке грузов в горы. Были сформированы горно-вьючные транспортные роты. Для воинских частей были выделены надежные проводники из местного населения, хорошо знавшие горы. Среди них Баслат Царгуш, Лид Кварчелия, Чгуат Джения, Карапет Топчан, Владимир Буковский. Только на Санчарском направлении было задействовано 20 проводников, 8 из которых пали в боях смертью храбрых. От реки Псоу до реки Ингур активизировалось строительство бомбо- и газоубежищ, противотанковых рвов, дзотов, наблюдательных вышек. Летом и осенью 1942 года более 8 тысяч жителей Абхазии ежедневно работало на возведении оборонительных сооружений. В городах и селах республики проводился сбор теплой одежды, продуктов питания и предметов первой необходимости для солдат 46-й армии. Звучит сигнал боевой тревоги, трудящиеся Абхазии ринутся на защиту Родины. Абхазские пограничники рассказали нам, что в горах выше села Хабью, в окрестностях Агунарху, были обнаружены останки советского самолета. Мы идем в это труднодоступное место, чтобы убедиться в услышанном. Наша группа отправилась на поиски самолета рано утром. Мы проехали села Ачандара, Хабью.
Дорога взбирается все круче в горы. Места эти давно покинуты людьми, и дороги стали непроезжими. Руль не повернешь. Добраться до места падения самолета можно лишь на машине с высокой проходимостью. Весной и осенью в сезоны дождей на дороге происходит сход земли и оползни. Машины буквально увязают в земляных наносах. Половину дороги мы проехали на машине, переезжая вброд встречающиеся на пути реки. Вот и все нормально. Сейчас он поднимется. Спокойно. Все. Давай, давай, давай. И вот, наконец, наш путь лежит в ущелье между двумя горами. Дальше машина не едет. И падение самолета отсюда больше 2 километров, и нам придется уже это расстояние преодолеть пешком. Группа берет резко влево и поднимается на гору, поросшую кустами рододендрона. Приходится карабкаться почти вертикально по склону. Здесь лежит большое поваленное дерево. Около него и был найден мотор самолета У-2. Ну, как-то я слышал, что вот наши старшие говорили, когда-то во время Великой Отечественной войны в 1942 году здесь был сбит самолет. Кто-то говорил, что это немецкий самолет, кто-то говорил советский. Меня это заинтересовало, и я со своим двоюродным братом проехали и начали искать. Ну, как-то нам приблизительно объяснили, где он может быть находиться. И мы 3 дня его искали, и на 3-й день нашли его. И он лежал вот здесь. Мотор пролежал здесь в горах 70 лет. На него не раз наталкивались пастухи, выгоняющие свои стада на альпийские луга. Молва о самолете передавалась в народе. И вот, наконец, его смогли вытащить из этого труднодоступного места. Какое задание выполнял этот самолет? Кто сидел за его штурвалом? Вез ли он продукты или выполнял боевое задание? Вполне вероятно, что в скором времени мы получим ответы на эти вопросы. И вот мы хотим совершить еще раз, создать поисковую группу, найти обломки самолета, там корпус, шасси самолета. Почему? Потому что корпус этого самолета, мы считаем, находится на другой холме. Самолет, который потерпел крушение в августе 1942 года на склонах этой высоты, принадлежит к типу У-2, учебный второй. Во время Великой Отечественной войны У-2 выполнял самые разнообразные функции. Он перевозил грузы для сражающихся на перевалах бойцов, доставляя им продовольствие, медикаменты. В Советском Союзе было построено около 33 тысяч этих машин, что делает самолет У-2 одним из наиболее массовых в мире. Авиационный двигатель М-11. Технические характеристики. Объем 8,6 литров. Мощность 110 лошадиных сил. Количество цилиндров 5 единиц. Диаметр цилиндров 125 мм. Система охлаждения воздушная. Выпускался с 1929 по 1933 год. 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 Выпускался с 1929 по 19
по 1952 год. Завод 33, К11А. Это карбюратор его. Вот здесь вот она стояла над этим. Чтобы его доставить сюда, ну, очень это тяжело на самом деле. Был он огромный, большой. Мы его волокли вот, больше 2 километров. Там ни вертолет не подойдет, ничего. Только человеческий труд, только человеческая сила. Мы его вот так катили, потом положили на эту машину грузовую, и мы привезли его сюда. Люди должны знать свою историю, скажем, да. Если истории не будет будущего. Суть заключается в том, что тот летчик, который сидел в этот, мы пока не знаем, просто надо найти, кто он, жив, не жив. Может, какие-нибудь родственники у него остались, кто-то вообще живой есть. То есть человеческая связь, она должна происходить во все времена. И прошлое, и настоящее, и будущее. Вот так. И хотя со времен войны прошло уже 70 лет, многие очандарцы и сегодня помнят события того времени. До жителей села иногда доносились звуки артиллерийской канонады и винтовочных выстрелов. В этих местах погибло и пропало без вести большое количество солдат. И до сих пор пастухи и охотники не любят оставаться на ночлег в тех местах, где проходила линия фронта. Они утверждают, что заснуть там невозможно из-за шумов и шорохов, отчетливо слышимых в ночной тишине. Великая Отечественная война. Якову Давидовичу Гумбо 86 лет. В 41-м ему было всего 14 лет, но он уже был бригадиром в колхозе. Будучи в составе истребительного батальона Гудаутского района, доставлял продукты питания защитникам перевалов Абхазии. Однажды на рассвете группа из 10 человек с навьюченными ослами вышла из села Дурипш и направилась в сторону гор. И мы зашли в тыл к немцам. Ну, там местность, одни камни. И вдруг нас окружили несколько человек в немецкой форме, становились. А этот военный быстро сказал кому-то там слово и тут же ушел. Он отошел где-то за камни, несколько выстрелов сделал, а с нами они остались, смотрят нас, ну что, вещмешки, как пастухи, одетые, кто знает, кто мы такие. Не успели с нами разобраться, и тот начал, когда стрелять, немцы побежали туда, и как раз он специально и делал это, отвлечь от нас, и мы вышли назад, и он как раз спустился, и мы тихо-тихо и ушли в свое направление, продукты оставили. После Великой Отечественной войны Яков Давидович 30 лет служил в советской армии. Однако с войной ему пришлось столкнуться еще раз, в 1992-93 годах. В грузино-абхазской войне он был начальником оперативного отдела Гумистинского оборонительного рубежа. Тем временем подготовка акции молодежи под названием «Стезей героев» продолжается. Маршрут похода был разработан и просчитан до мелочей сотрудниками УЧС Абхазии. В 2006 году было создано УЧС – Управление по чрезвычайным ситуациям Абхазии. Во всех регионах республики находятся его подразделения. В организации работает 200 спасателей. Основными задачами УЧС является предупреждение и ликвидация чрезвычайных ситуаций, ведение гражданской обороны, защита населения от пожаров и обеспечение безопасности людей на воде.
Саша, по какому маршруту мы пойдем? Мы пойдем пешеходным маршрутом от села Псху по правому берегу реки Бзыбь, поскольку там дорога нахоженная и удобная для ходьбы. Дойдем до Висячего моста и по Висячему мосту перейдем на левый берег и вдоль левого берега пойдем до подошвы перевала Доу, где у нас начнется подъем непосредственно сам перевал Доу, где и на хребтах, на склонах и на самом Доу происходили бои во время Второй мировой войны. А почему именно этот путь мы выберем? Ну, это один из тех маршрутов, которые пользуются издревле уже, и там нахоженная тропа и наиболее оптимальная. Собственно, поэтому во время Второй мировой войны старались брать перевал Доу, чтобы контролировать все эти дороги. А перевал — это открывается прямая дорога на Сухуми, и на Сухуми наиболее ближайшая дорога из этих мест. Поход будет проходить в горной, труднодоступной местности в течение 5 дней. Пополнить продукты будет негде, и поэтому так важно купить правильно подобранные продукты с учетом их веса и калорийности. Макароны мы считаем пачка на 4, то есть по 125 грамм тогда закладываем. Получается. И, соответственно, крупы – это кружка на 2. Давай окончательно решим, что будем с собой брать и в каком количестве на все то количество людей, которое идет, и на все дни, чтобы уже точно определиться, что к чему. Значит, то меню, что получилось, оно достаточно разнообразно, то есть за 5 дней никому не успеют надоесть каждый вечер макароны. У нас получаются сладкие завтраки, это пшенка, гречка, и днем перекусы, чтобы не останавливаться, не готовить. Значит, теперь гречка, она, по-моему, по 700 здесь. Вот по 800 гречка. 9 штук берите. Таких нам на одну готовку 4 штук должно хватить. Пакетиков, нужна большая упаковка, в общем 5 килограмм, и еще 2 килограмма я возьму кусковым. Так, специи я купила, макароны, гречку, рис мы купили, тушенку, сгущенку мы взяли, рыбные консервы мы взяли, сахар, соль, чай, кофе. Расстояние от Сухумского аэропорта до Псху по прямой 65 километров. Мы вылетаем в 10:50, летим над береговой линией, затем через Сухумскую гору и далее уже по прямой на Псху. Время полета до Псху составило 20 минут со средней скоростью 200 км в час. На Псху мы разгружаемся, оставляем вещи для базового лагеря и далее летим на Санчаро. Под нами густой лес и реки, а вскоре начинается и альпийская зона. На Санчарском перевале уже чувствуется разреженность воздуха, и грузоподъемность вертолета резко снижается. Санчарский перевал, высота 2589 метров. Расположен на главном Кавказском хребте, ведет из Кубанской области в Сухумский район, села Санчаро и Псху, соединяет долины рек Санчара и Баул. Спуск с перевала вначале довольно крутой и каменистый.
Далее тропа идет по лугам и склонам. Перевал доступен только в течение 2-3 летних месяцев. С древнейших времен Санчарским перевалом пользовались северокавказские племена. Через перевал перегонялся на пастбище скот, проходили торговые караваны и воины. Через них шли персы, византийцы, турки. Расстояние в горах ощущается совершенно по-другому. Для того, чтобы пройти 1200 метров по узким тропинкам, мы шли 40 минут. Средняя скорость без груза составляла лишь 2 км в час. Идти тяжелее еще и потому, что воздух на высоте 2500 метров ощутимо разрежен. Воевать в таких условиях в снег, перемещаться с оружием было крайне тяжело. Вообще, считаются горные бои самыми сложными, которые бывают. И люди, которые приезжали с низин, с равнин, со степей, они были просто не приспособлены. И то, что они здесь, тем не менее, сдерживали, это героические поступки. Ну, вообще, связь времен, связь поколений, она должна присутствовать однозначно. Молодые поколения не все знают, история искривляется, где-то случайно, где-то специально. Поэтому нужно знать свою историю, чтобы дальше двигаться, чтобы понимать, куда идти и как жить, как делать правильно. Всех участников акции поразило обилие памятников павшим в боях на Санчарском направлении. Бои шли буквально за каждую высотку. Мемориалы, которые мы посетили, находятся на расстоянии друг от друга от 500 до 700 метров. Когда стоишь среди вот этой красоты, очень трудно думать о смерти, а она здесь, она рядом. И эту красоту защищали реальные люди, молодые, здоровые, сильные, которые хотели жить, конечно, и которые понимали, что они защищают свою родину. Перед каждым из нас может быть такой выбор, дай Бог, чтобы его не было никогда. Но каждый из нас может задуматься и спросить себя, а я готов к этому? Вот для этого проводятся такие акции, чтобы молодые люди подумали об этом, потому что это их сверстники здесь стояли насмерть, это их сверстники защищали Родину. Мое поколение, оно выросло на этом, оно выросло на памяти павших, будьте достойны. И мы по-настоящему это ощущали, воспринимали. И грузино-абхазская война показала, что это были не просто слова, это было пропущено через душу, потому что наши мальчики также встали и также защищали Родину.